буду играть в игру Cat Battle Cats. Это чтобы... Окей. Короче, вот я попрошу, я с Титаном играю. Смотрите, как тут. Смотрите, как надо видео. Смотрите. Вот, короче, классно будет такое прикольное видео сейчас. Ну что это такое вот? Объясню. Вот, сейчас, смотрите. А, блин. Приложение это уже надоело. Чё? Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Вы слышите это? Это так мотивирует. Все время. Все время. Всегда. Всегда. Кстати, я кое-что вам забыл показать. Смотрите, кого мы получим. Коты захватили всю вселенную. Убери. Я знаю, что вы плохие. Мяу-мяу-мяу. Блин, ужас. Спрашивайте, что? Обалдеть, у меня их 90. Обалдеть. Опа! Опа. Давай. О, максимум. О, это что? Это что ли улучшение? Да. А, нет, это просто код. Ой. Тем более не помог они. Как он развивали. Не, ну они маленькие такие, конечно. Найс. О, нет, не надо как-то. Видите, насколько. Не знаешь? Смотри. Короче, я думаю, какой-то будет. Какой-то сайт играть. Знаете, создатели этой игры? Если нет, то не смейтесь 3 часа. Понос. Да, понос. Понос. Да ладно. Что? Я не буду сахар атаковать. Ну ладно. Не, ну как бы это очевидно. Не, ну наверное, на этом ролик в конце, потому что вы не можете бесконечно смотреть это, как они все это проходят. Ну так что, всем удачи, всем пока, бай-бай. Ха-ха, вы что, думали, повелись? Ха-ха, повелись, да?
Ой, у меня не используется. Да ладно. Ой, все равно взломы. Взломы у меня. Ой, Египет. Это что? Мама, помоги. Когда мама звонит. Все, жираф. А где он там? Нужен еще один жираф. Тири! Тири! Да. Все. Готово. Давайте сейчас будем чистить. Ой, ногу. А что дальше? Скорее надо 7000. И Даркет. Тут еще один. Да, это Дрэгонкет. Там еще один должен быть. О, тут все у меня. Ну тут на максимум. Та-та. Да, я не хочу. Сейчас увидите, клон страшный будет. Закройте глаза. Попау! Все, можете открывать. Ой, сейчас тоже закройте глаза. Все, закрывайте глаза. И бабау открывать. Гангстеры. Гангстеры. Музыка не мешайте. Вот. Мадам Сму. Сейчас.